Всем добрый день, добро пожаловать на мой канал. Сегодня у нас будет расклад на такую тему: встретите ли вы новую любовь, когда вы встретите, каким будет мужчина и для чего этот мужчина войдет в вашу жизнь. Как всегда, будет три варианта: первый, второй, третий, зеленая, оранжевая, красная конфетка. Выбирайте свой. Выбрали, а я начну. Первый вариант. Зеленая конфетка. Кто вы на данный момент? Вы сейчас стоите на пороге каких-то изменений, судьбоносных причем, да, причем тут у многих именно новое, вы что-то начинаете, у кого-то переезд, у кого-то смена места жительства, да, у кого-то это новая работа, да, новая страна, вплоть до новой страны. То есть у вас на данный момент сейчас какие-то перемены. Возможно, вы надеетесь, что на новом месте жительства, да, или в новом городе, в новой стране вы встретите того самого мужчину, который вам предназначен судьбой. Давайте посмотрим, встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем. Встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем? Встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем? Встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем? Угу. Вы знаете, вы здесь еще абсолютно не до конца отпустили прошлое. Такое ощущение, что вы идете в новые начинания, у вас в жизни появляются новые возможности, новые знакомства в том числе, но как будто бы вы сейчас, очень у них проиграется, что вы выходите из отношений. Вы уходите из отношений, вы вспоминаете очень хорошие моменты, которые у вас были, да, как вам там было хорошо, ваша влюбленность, то, как вы отдавали человеку всю себя, да, но не получилось с этим человеком. В ближайшем будущем, в скором времени в вашу жизнь войдет мужчина, действительно, мужчина, возможно, связан с какой-то властью, с какой-то юриспруденцией, да, почему-то мне показывают, что очень сильный, физически очень сильно моральный мужчина такой, у него очень сильные руки, скорее всего, будет у многих борода тут проиграет, да, мужчина очень такой рациональный, я бы сказала, что он даже вспыльчивый, но как будто бы умеет себя остепенить, да, это не мальчик, это уже человек, и предположу даже, что он старше, чем вы. Вы такая сама по себе мягкая, то есть вы такая чувствительная, эмоциональная, эмпатичная, да, по королеве кубков, а мужчина наоборот, он такой огненный, прям зажигалка будет. Плюс император очень такой с мужским сильным внутренним стержнем здесь человек будет, который в вашу жизнь войдет скоро. Понимаете? Это будет в скором времени, но, возможно, не в тот срок, который вы себе загадали, да, то есть, возможно, не в тот срок. Хорошо, ну давайте уже так, если карты показали, каким он будет уже, да, то есть каким он будет? Он будет таким подтянутым, широкоплечим. Это не домосед. Это человек, который, скорее всего, очень активно работает. Работа у него связана с отстаиванием прав. То есть я же говорю, кто-то может быть военным, кто-то полицейским, да, кто-то занимать какую-то руководящую должность, кто-то вообще может в юриспруденции работать, причем на таких вот сильных позициях. То есть это не просто юрист, это именно, ну, вплоть до судьи может, вплоть даже у некоторых тут проиграется, расклад общий смотрят все. Вплоть может проиграться и до таких, знаете, очень-очень важных должностей. То есть он играет какую-то роль в установлении порядка, этот мужчина. Скорее всего, у половины проиграется, что мужчина уже был в браке, вот, но для того, чтобы встретить этого мужчину, вам нужно отпустить прошлого.
Вы либо уже разошлись, вот-вот разошлись, либо вот, знаете, этот разрыв произошел, но вы еще как будто бы оно свежее, понимаете? Вы столько всего, столько эмоций, столько внимания, времени вложили в этого мужчину, в своего бывшего, ну, что так вот обидно, что все так получилось. Вот мне вот такая информация идет, прям обидно. Столько вложила и ничего не получила, по сути. Хорошо. Каким будет по характеру мужчина, который скоро войдет в вашу жизнь? Это будет лето, это не май, точно, это будет лето. Каким будет мужчина по характеру? Внешним я уже сказала, каким он будет по характеру. Ну да, здесь человек связан с каким-то прям... Ой, здесь человек, его слово закон. Здесь человек прям, вот мне идет, у него по профессии, что он как будто бы себя отстаивает, прям постоянно, понимаете? Отстаивает людей, как бы защищает людей. Тут, ну, либо правоохранительные органы, мужчина работает, либо он военный. Тут прям сильный-сильный мужик идет. И по характеру он очень осторожный. То есть он с определенным опытом в жизни. Скорее всего, я же говорю, был брак. И мужчина очень аккуратно будет входить в отношения. Мужчина будет очень аккуратно входить в отношения с вами, в том числе. Но если он себе поставил цель, что он хочет вас, именно вас, и быть с вами в отношениях, то он ее добьется обязательно. Ну, то есть здесь мужчина очень целеустремленный, и ну, как бы здесь мужчина очень категоричный. Он такой, знаете, он с ним нельзя ругаться, с ним нельзя спорить, потому что это мужчина, у которого слово закон. Мне почему-то идет, что у него он постоянно, он на регулярной основе, как будто бы постоянно отстаивает свое мнение, защищает других людей. Вот такой вот человек мне идет. Очень серьезный у вас мужчина и очень, я бы сказала, даже тяжелый в вашу жизнь заходит. Хорошо. Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего? Карты закрывают мне расклад. Карты мне закрывают расклад. Не хотят показывать, как будто для чего он в вашу жизнь идет. Вы с мужчиной можете познакомиться в каком-то, я вам даже скажу место вашего знакомства. Вы с мужчиной можете познакомиться в местах, вот там, где он работает. Это будут какие-то вопросы с документами, это будет какая-то ваша работа. Но я не вижу, что вы работаете в такой сфере, понимаете? Это как будто бы будет связано с вашей работой. Возможно, вы будете подавать документы там, где он работает, понимаете? Ну, то есть я не вижу, что вы работаете в той же отрасли, что и он. То есть я не могу сказать, что вы по работе будете связаны с этим человеком, нет. И почему-то здесь как будто бы нужно будет решать вопрос, который очень долго тянется. И вот этот человек, он вам поможет. Возможно, вы были в браке, давайте так, вы были в браке, и вы сейчас уходите от мужчины, но уходите с моментом того, что нужно поделить что-то, понимаете? И вот этот человек вам поможет по первому варианту. Он мастер своего дела по восьмерке Пентаклей, и он вам поможет. Но почему-то у вас даже момент знакомства вашего начнется нелегко. Вы не сразу поймете, что это именно тот мужчина, про которого я сейчас вам говорю, понимаете? Вы не сразу это поймете. И отношения у вас, кстати, могут развиваться по семерке Пентаклей медленно, но верно. То есть этот мужчина, я вам сразу скажу, этот мужчина, он очень осторожный. Он не будет вас сразу завоевывать, сразу вас добиваться. Нет, здесь мужчина, который вот будет сначала присматриваться, сначала с вами общаться, а потом уже вас завоевывать. Это не, ну то есть, хотя он сам по себе король жезлов, они обычно быстро действуют, но он нет, он будет присматриваться к вам какое-то время.
Да, у вас сейчас какой-то непростой период, вы как будто бы переезжаете с нового места, вы переезжаете, меняете работу, но мне идет все-таки, что у многих из вас переезд по первому варианту. Вот такой был расклад для мужчину. Зато сильный. Зато сильный мужчина идет. Окей, первый вариант, зеленый камушек. Спасибо большое за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Дальше, второй вариант, оранжевый. Что у вас сейчас? А вы сейчас находитесь в сомнениях по поводу своей жизни, по поводу себя, кто я такая, какое мое место в этом мире, да, что мне дальше делать, куда мне дальше идти, куда мне дальше двигаться по Луне, да. То есть могут быть проблемы со сном, могут вам, кстати, здесь по второму варианту снится вещи и сны, да, или вы можете видеть знаки в пространстве своем, да, то есть как будто бы мне идет, что человек здесь, как вот сейчас вы как будто бы находитесь наедине сама с собой. Вы пытаетесь в себе покопаться, разобраться, чего вы на самом деле от этой жизни хотите. Хотите от людей вокруг вас, да, хотите в будущем для себя, какое будущее вы себя представляете, каким человеком вы хотите себя дальше видеть. То есть вы сейчас сами в себе копаетесь, и вы не знаете, вам страшно, что вас ждет дальше. Хорошо. Так, встретит ли второй вариант любовь в ближайшем будущем? Встретит ли второй вариант любовь в ближайшем будущем? Встретит ли? О, здесь знаете как? Здесь даже не про любовь идет, здесь идет про ваше становление, как будто. Я вам так скажу, здесь идет про ваше становление как личности. Здесь вы, если вы осмелитесь поменять что-то в своей жизни, если вы осмелитесь, вам как будто бы нужно проявить, вот вы сейчас в страхах сидите, а вам нужно проявить смелость и как будто бы взять ответственность за себя и за свою жизнь, понимаете? Если вы войдете, вот, сделаете этот шаг, да, войдете в новое, поменяете то, что вы хотите поменять, действительно, и возьмете ответственность за свою жизнь, вы становитесь намного сильнее, чем вы сейчас, это раз. Во-вторых, у вас меняется ваше финансовое положение, и вы действительно выходите в такую самодостаточную, ни от кого не зависящую, по крайней мере финансово, независимую даму. Здесь как будто бы вопрос заключается не в том, встретите ли вы любовь, а в том, хватит ли вам смелости проявить себя, поменять что-то в своей жизни, если вас не устраивает сейчас, да? Вы хотите, но вы очень сильно боитесь, вы не знаете, что вас ждет дальше. А карты говорят, что нужно сделать этот шаг, вступить в неизвестное, хоть и страшно, проявить смелость, проявить силу своего характера, выйти в новое. Кто-то хочет поменять страну тут, кто-то хочет выйти на новый уровень, кто-то хочет обучиться чему-то, может такая информация мне идет. Кто-то хочет повысить квалификацию или поменять место работы, или поменять должность, например, да? Вы взвешиваете, вы взвешиваете. Мгм. Просто если вы решитесь на это,
то тогда у вас будут очень хорошие финансы, вы получите от этого всего. Возможно, кто-то хочет выйти в свое дело, кстати, по этим картам. Или, знаете, монетизировать какое-то свое хобби, тут тоже может быть. Свои умения какие-то. Выйти в мир, например, вы хотите, понимаете? Хорошо. Но вопрос заключался не в этом. Встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем? Встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем? Встретите ли вы новую любовь в ближайшем будущем? Здесь очень похоже на первый вариант. Посмотрите первый вариант. Здесь вы не отпустили прошлое. Вы здесь и не готовы в новое идти. Вы не готовы впустить, понимаете? Вы не готовы впустить мужчину нового в свое пространство. Вы получите любовь, но это будет позже. Это будет позже. Сначала вам нужно взрастить себя как личность. Сначала вам нужно взрастить себя как личность, стать сильнее, мудрее, стать на ноги финансово, ни от кого не зависеть, ни у кого ничего не просить. И тогда уже у вас появится мужчина. Хорошо, что за мужчина появится? Вы не готовы отпустить прошлое, понимаете? Какую-то историю вы еще помните, ходите, лелеете только в своих мыслях. Хорошо. У вас могут быть какие-то переписки, но это заканчивается только переписками и приятным общением. Все, даже встреч здесь особо не вижу. Хорошо, а вот мужчина для отношений каким он будет? Мужчина для отношений каким он будет? Опишите мне его. Тут у человека, кстати, тут у человека, которого вы встретите для любви в будущем, это человек, у которого тут 100% разбито сердце любовным треугольником, либо с его стороны, либо со стороны женщины. И мужчина как будто бы очень долго в нем залипает, в этом любовном треугольнике, и не может из него выйти. У него сейчас тоже тяжелый период. У кого-то, возможно, приезжий мужчина иностранец, не с вашей страны. Да, смотрите. Да. Может, мужчина хочет приехать там, где вы живете, но пока что не может в силу обстоятельств. У некоторых проявляется, что мужчина у вас будет иностранцем, не с вашей страны, даже, возможно, разговаривает не на вашем языке. Да, то есть, по какой-то причине он переедет в вашу страну, или вы переедете в его страну. То есть, да, то есть тут все зависит от того, в чем у вас начинание, куда именно вы боитесь сделать шаг. Но мужчина будет с разбитым сердцем. Мужчина будет с разбитым сердцем из-за постоянных измен и из-за выбора. Постоянно то, что его не выбирают, то, что его не ставят на пьедестал, на первое место. То есть здесь 100% любовный треугольник какой-то в его жизни, из которого он не может выйти и разрулить. Ну вот как карта показывает, вот такого мужчину мне показывает, но это на данный момент времени. Пока что, девочки, хорошо, сейчас я вам выкину совет от карт для вас. Вот мне не показывают пока что в ближайшем будущем у вас мужчина, извините. Совет на ближайшее будущее для вас. Совет на ближайшее будущее для вас. Здесь вам нужно слушать саму себя, свою интуицию. У вас очень сильная интуиция. Недаром у вас первая карта на вас Луна выпадала. У вас очень сильная интуиция, которую вы можете подавлять. Да нет, не получится, да нет, не смогу. Вот что-то такое. И здесь как будто бы вы должны сами себе дать время, чтобы у вас ваш внутренний вопрос, ваш внутренний запрос, он созрел. То есть как будто бы ваше внутреннее чутье, ваше внутреннее я, оно должно созреть. То есть вы сейчас не должны вот бегом, все, я решила, я бегу, я иду. Нет, вам как будто бы нужно подождать, вам нужно поднакопить денег, вам нужно поднабраться опыта для того, чтобы
Возможно, вы вообще хотите гадать на картах Таро, понимаете? На картах Таро заниматься каким-то, какой-то, ну, эзотерикой, скажем так, да, но почему-то подавляете в себе это, хотя чувствуете, что вы бы справились. Но пока что не время, карты говорят. Пока что не потому, что вы не сможете, а потому что вам нужно поднабраться опыта. Вы еще не созрели. У вас вообще задача стоит в том, чтобы помогать другим людям и находить ответы на их вопросы. У вас очень сильная чуйка, интуиция. И сны вещи вам могут сниться. Вот такой вот совет был по второму варианту. Простите, девочки, не увидела. Я увидела, что вы еще не можете отпустить прошлое, и как будто бы вам нужно заняться собой, своей работой, своим доходом, своими финансами. Ой, убрала Луну. Не забывайте, что расклад общий. Даже если у вас резонировало то, что я вам сказала, это не значит, что именно у вас мужчина там в заданный срок не будет. Да, не забывайте, пожалуйста, про это, что расклад общий. Луна. Третий вариант. Красная конфетка. Что у вас тут? О, вы тут находитесь в каких-то заблуждениях, фантазиях, мечтах. Возможно, у вас сейчас перед вами стоит выбор из многих вещей, многих вакансий, например, да, многих вещей, многих городов, многих там, я не знаю, да. Или вы находитесь в заблуждении, в принципе. Если у человека очень хорошая фантазия. Как будто бы перед вами стоит выбор, что для вас важнее в жизни. По третьему варианту, в семерке кубков. Вы сейчас находитесь как будто бы в неведении, в заблуждении. Понимаете? То есть вы как будто бы... Да что же всех тут... Да, вы находитесь перед выбором. Вы находитесь перед выбором, но вы почему-то от этого вы не готовы его принимать. Вы не готовы его принимать, потому что вам не ясно, какой из них лучше всего будет. Вы не готовы. Уходить или остаться? Уезжать или не уезжать? Стоит ли оно того? Да? Стоят ли риски, понесенные от этого всего? У кого-то это связано с вашей семьей, кстати. Угу. У кого-то это связано с вашей семьей. Как будто бы вы хотите повременить, вы еще не готовы. Видите, по умеренности вы еще не готовы принимать это решение. Не готовы. Как будто бы перед вами стоит выбор, но вы как будто бы не готовы уйти. То есть у вас выбор стоит в основном уйти или остаться. Вы закрываетесь, вы не готовы. Возможно, это у кого-то переезд от родителей. Возможно, вы живете с родителями, кстати. И вы хотите уехать от них, или вы хотите приехать к родителям жить. Тут такое тоже может быть, кстати, по семье, скажем так. Но вы не готовы к этому. Хорошо. Встретите ли вы в ближайшем будущем новую любовь? Встретите ли вы в ближайшем будущем новую любовь? Правда, извиняюсь. Встретите ли вы в ближайшем будущем новую любовь? О, карты полетели. Встретите. О, смотрите, шестерка жезлов. Давно ждете, да, наверное? Сейчас, девочки, подождите. Я подниму. Секундочку. Опа. Сейчас. Опа. Вы очень хотите ее. Встретите ли вы в ближайшем будущем новую любовь? Мне вообще идет, что вы давно одна, и вот как будто бы сама на себе все тащите.
Поэтому вам так и тяжело делать выбор, потому что вы рассчитываете только на себя, и у вас нет какой-то поддержки. Встретите ли вы в ближайшем будущем новую любовь? Встретите ли вы в ближайшем будущем новую любовь? Угу. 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 В ближайшем будущем я вижу, что вы здесь будете очень активно работать, и вы уйдете с того места работы, на котором вы сейчас находитесь. Это будет ваш добровольный уход. Но это будет попозже, это будет не сейчас. Возможно, вас добьет какой-то конфликт с каким-то человеком, да, то есть и вы из-за этого решите по 8 кубков добровольно уйти от того, что себя изжило, понимаете, наконец-то. Вы здесь вообще такая, я же говорю, вы на себе все тянете, вы такая сильная, независимая, у меня амазонка, все сама могу, но почему-то вы хотите уйти с нынешнего места работы, но как будто бы не решаетесь, не можете сделать этот выбор, понимаете? И здесь вас добьет какой-то конфликт. Вас добьет какой-то конфликт. Угу. Скорее всего, конфликт будет с женщиной, у кого-то это начальница. И поэтому вам придется переехать или съехать с какой-то женщиной. Здесь вы одна, у вас никого нету. Хорошо. А вообще, вот встретите ли вы, например, любовь летом? Встретите ли вы любовь свою летом? Встретите ли вы свою любовь летом? Встретите ли вы свою любовь летом? О, Боже. Угу. Девочки, я хочу вам сказать, что вы встретите летом свою любовь однозначно. Здесь будет мужчина. Причем вы сможете с ним построить очень хорошие, здоровые, серьезные отношения. Но почему-то вы его вообще вокруг себя замечать не будете. Он-то на вас будет смотреть, а вот вы как будто бы его вообще в упор не будете видеть. Вот. Да. Вы почему-то будете сами в себе находиться, понимаете? У вас будет мужчина, но по какой-то причине вы с ним не будете развивать отношения. Вам как будто бы будет хотеться, чтобы от вас все отъебались, я извиняюсь за выражение, да? Чтобы вас никто не трогал. Вы в упор не будете видеть этого человека, хотя с ним вы сможете построить здоровые и серьезные отношения, стабильные. Хорошо, но это будет летом. 6-й месяц мне идет у кого-то, 6-й месяц будет, да, то есть июнь, не май. Окей, каким он будет внешне? Каким будет мужчина, которого вы встретите летом, внешне? У кого-то, кстати, возможно, вы познакомитесь через друзей или через семью. Каким он будет внешне? О, Господи. Это будет темноволосый паренек. Скорее всего, меня смотрят молодые девочки в большинстве своем. Да, у вас нет детей и не было брака. Это точно. Мужчина после разбитого сердца идет, то есть, да, у мужчины были тяжелые отношения. Может быть, любовный треугольник был, или выбирали не его, или выбрали не его, недооценили. Молодой, не старше вас, ваш одногодка, или чуть-чуть даже помладше. Он будет такой коренастый, не очень высокого роста, то есть средний рост для мужчины у него будет. Он будет одет просто, но солидно. Вот типа если у него, например, обычная черная кофта, то она какая-то фирменная. Да? Скорее всего темноволосый, но цвет волос может быть любой. С разбитым сердцем, но готов к новым отношениям, но тоже такой он медлительный. Рыцарь Пентаклей, они медлительные ребята. И будет долго к вам присматриваться. Возможно, вы его и замечать поэтому не будете, девочки, потому что он, понимаете, потому что он будет он будет на вас смотреть, но он не будет особо по отношению к вам действовать. И, возможно, долго будет присматриваться к вам. Возможно, поэтому вы его не будете замечать. Да, у вас будет какое-то общение, но вы не сразу поймете, что вы ему нравитесь. Не сразу, хотя вы будете ему нравиться.
Окей. Каким будет по характеру он? Каким он будет по характеру? Каким по характеру он будет, этот мужчинка? Ну да, он как будто бы, но он будет такой, знаете, он будет закрытый, он будет скрытный, да, он будет даже где-то вам не договаривать, и вообще, в принципе, людям он будет особо сильно про себя не рассказывать. Он такой больше пассивный, вот поэтому, возможно, вы и не заметите его сразу. Хотя, по идее, он король жезлов, но он будет больше пассивный. Он как будто бы будет сам в себе разбираться, нравитесь вы ему, не нравитесь вы ему. Знаете, как будто бы он будет пытаться понять вас сначала, стоит ли мне к ней проявляться, не стоит ли мне к ней проявляться. И он сразу про себя не будет рассказывать правду. Это в лучшем случае он будет просто не договаривать про себя. В худшем он будет вам, откровенно говоря, врать. И не только вам, вообще, в принципе, людям. Он скрытный такой очень. Он еще очень сильно переживает из-за своей бывшей дамы. Тут. По характеру он такой очень... Он глубокий человек, интуитивный, но почему-то он пассивный. Как будто бы ему нужно восстановиться после прошлых отношений девочки. И он будет недоверчивый, то есть он будет видеть во всем какой-то подвох. И поэтому, возможно, он будет долгое время к вам присматриваться, понимаете? Вместо того, чтобы что-то по отношению к вам делать. Ну хорошо, для чего тогда он идет такой мутный? Для чего он тогда идет в вашу жизнь? Для чего он тогда идет в вашу жизнь? Ну, как будто бы, чтобы... Ух ты, как интересно. Ну, девочки, для того, чтобы вы стали парой. Для того, чтобы вы перестали все на себе вывозить. Для того, чтобы вам помочь. Для того, чтобы вы оба стали на ноги финансово, кстати, с этим мужчиной, с этим человеком. Ну, как пара идете в будущем. Да. Потому что мне идет, что вы сами все вывозите на себя. И финансы, и все на свете. А этот человек идет вам для того, чтобы помочь, чтобы вы перестали все на себе сами тянуть. Вы с человеком можете вместе съехаться по итогу, кстати. И стать мужем и женой по королю и королеве Пентаклей. Еще мне говорят, ну, как бы, мне, ну, то есть мне идет информация, да, что вам важно будет этому мужчине давать понять, что он может вам помочь. То есть не так, что я сама, он вам предлагает помощь, и вы говорите, да нет, я сама справлюсь. Тогда он просто будет вам давать понять, что, ну, сама справится, значит, сама справится. То есть вам нужно будет давать ему быть мужчиной, я бы так сказала. И у вас, кстати, с мужчиной может быть совместный ребенок в будущем, там дальше. Но я же говорю, какое-то время вы этого человека будете не замечать, потому что мужчина будет долго к вам присматриваться. Встретите вы его летом, вот 6-й месяц мне идет. Вот такой был расклад, девочки. По третьему варианту. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Я буду рада любому отклику. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.